А ну замки попробуй. А? Вот здесь еще. Ж. А. -а, -а. Второй ключ. Как, э, э, все цифры космические, площадки да, Christ, драны. Ирланды, не убираются, крыши рваны, магазины разворовываются на Афгане. Вы знаете, три, магазина выставили. Вот, поэтому, мы как бы... Мы даже не знаем, <свист> что да, против, а, да, извините, я, я с Афгана. Вчера афганца выставили, у него из сейфа было украдено порядка полутора тысяч долларов. Что вы на это скажете по поводу перекушенных петель? Это, что надо да. Вызывать полицию? Вызвана заявлять была полиция, и иметь заявлена, того, что заявлена что охрана, чем занимается в это время? Охрана? Да. Ходит, контролирует. Объект. Вот, потому что она не Но охрана, он не а потому мая. что она не охрана, а контролеры. Почему а, начальники? Ну, помните, Почему, может под... где угодно. Вот Почему начальники охраны вчера очень взбудоражились, когда мы ввели свою охрану на площадку? Ну, объясните, знаю. почему я они, они а почему компании? они настойчиво просили ну, убрать вы увели, охрану вы с площадки? Меня, вы уводите меня в сторону? Я задаю пришел к конкретному магазину и мы с человеком разговариваем конкретно. Вы можете нету. комментировать? Я, я, я вам могу. Я вам имею полное право на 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 собрании. Ли да, да, да. Стоять на городской земле и не платить? А никуда. вы знаете? Не, не, на можно конечно имею. Городу. Городу. Конечно, конечно можно. Знаете на основании чего? На основании того, что наш голодской глава глава территориальной громады города Харькова постановил постановил до 1 марта никаких оплат, никаких подписаний договоров никаких подписаний договоров с какими-либо фирмами, прокладками до 1 марта. Так я, прису... я присутствовал, я присутствовал. Я присутствовал в интернете нет, и посмотрите заново. Я, я присутствовал а на круглом столе. Ну, кричите, э -э кричите. Потому Шел что меня ровно, перебивают, нет, меня кричат мне в ответ. Там Зна значит, мораторий на, на, на оплату и на подписание договора да, с чтобы нелегитимными фирмами решения, чтобы не платить, или платить. Естественно. Помимо этого, на круглом столе было... На круглом столе было значит, заявлено э, начальству АВЭКа, гендиректору, начальнику службы безопасности вопросов, о да. том, чтобы не препятствовать никаким образом э, в законной предпринимательской деятельности. А, законный... Первое, никаких провокаций не осуществлять. Второе. Вы опять все это свое рассказываете, я вам говорю. Есть решение о том, что вы даже если на городской земле, то можно не платить. Конечно, потому что это наша земля, это собственность территориальной громады. Вся городская земля это собственность а территориальной, громада? Громада? Это собственность а территориальной громада? громады. Громада это объединение граждан, хозя... Объединение, объединение граждан. Все члены жители города Харькова. Громада это решение? объединение граждан, которые заявили о себе, как о территориальной громаде, зарегистрировались соответствующим образом. Беритесь, Я там, отлично товарищи. разбираюсь. В этом. Я в этом отлично Харьково. разбираюсь. Это а ну, все а ну, жители а ну. города Харьков. А, а, отлично. А вы, на, а вы знаете? Он а вы знаете? А вы знаете? А а, подождите, подождите. Он как он вас зовут? Прокрутите мне видео. Как вас зовут, мужчина? Мужчина. Как вас зовут и на каком основании вы требуете, чтобы вам что-то прокрутили? Как вас зовут? Просто... Ваши полномочия. Предъявите, а что... полномочия. Я просто говорю. Так вам, а, о чем? Вы, вы меня на видео, ну, я не хочу вы... А это общественное место. Я здесь просто... без разницы, кто что снимает. Вы, вы это... какие-то документы прав... предъявите на, а то, что что? Вы, на то, что вы требуете? Я человеку закрыться. Что я требую? Вы находитесь здесь на основании каких-то документов? Вот на основании я каких, я каких я документов, документов? вы пришли сейчас к человеку? Да я не нахожусь тут. Я спрашиваю. Человек тут находится на основании каких документов? На основании чего вы имеете право это спрашивать? Я не спрашиваю. Вы сначала... Тогда находитесь... на каком основании вы я сюда пришли? Вы на каком говорите. основании вы сюда пришли и человека кошмарите сейчас? А почему кошмар? Зачем? Вы подбираете выражение. Я с ним нормально разговаривал, пока вы войдёте. С, с вами нормально общались? Нормально. Пока все ну, Пока вы говорите, нормально. Все. А ну. Зачем вот эту херню устраиваете со, со своим видео? Не было. Чтобы не было провокации <с, с, с вашей когда стороны. Будут, со придем. снегом не было провокации, ни, ни разу не было провокации. С отключением света нету провокации, ни разу нет провокации. Высыпал тот, кто вас провоцирует на то да. действия, а, а, не а для чего тогда было? администрация приезжала, Потому когда что что мы, когда мы останавливали эти камазы? Для чего они приезжали? Я не знаю. Да? А, почему, а решил, почему, почему? почему водители КАМАЗов заявляли, что их администрация ВЭКа послала сюда? Так да что вы здесь с... делаете? Я не с вами вообще разговаривал. Вы поняли? Вот. Что за делал? Я пришел а, с человеком. Отлично. Ну, а я с человеком, я его поддерживаю. А в чем? В чем его деятельности? В его okay. праве открываться и работать, какое вести право? законную предпринимательскую так, скажите, какое деятельность? Право, если находиться в конкретном месте, должны быть документы. У Я него понимаю, он да. член территориальной громады. Это он, вы знаете вообще, вы знаете, что такое территориальная громада объекта города с э, районными разделами? У нас 9 территориальных громад в городе. Вот здесь вот территориальная громада Разберите. Киевского района. Разберите. Я прекрасно в этом разбираюсь. Отлично. Громада, Отлично разбираюсь. Одна из Отлично разбираюсь. Это, это объединенные территориальные громады города. Ну, это объединенные везде. территориальные громады города. Они разделяются на 9 а территориальных громад района. Потому что он глава об, dafür, потому что, а, потому что он потому глава объединенной территориальной громады города. Вы изучили? Я вам еще раз сказал, территориальная громада это все жители города Харькова. И поэтому ни 20, ни 30, ни 500 человек не имеют права ничего решать за территориальную громаду. Территориальная громада имеет право. Вот сессия будет, пока сессии не... Вот когда будет, тогда и придете. Вот пойдете к Геннадию Адольфовичу, это ему в лицо и скажете. Так вы ему скажите. Так я с ним разговариваю, я с ним вот так вот разговариваю. Где он сказал, что вы можете не платить а Кому? Кому прокрутить ну, видео? Кому прокрутить видео? Мне. У меня есть имя, фамилия, отчество. Или фамилия, имя отчество, как у физического, физического вы лица. Вы, вы, лица. вы, вы, вы кто? Вы человек, вы, вы гражданин, все вы все физическое, юридическое вы лицо. Все. Кто вы такой? Они всем людям вы им врете, прокрутите Вру. О, вот здесь вот будет статья за клевету. Отлично! Представьтесь! Представьтесь, на кого я буду писать заявление по клевете! Да вы не люди! Вы никого не представляете! Вам кто-то власть делегировал представлять! Вам, кто-то, делегировал, кто делегировал право представлять людей здесь! Каких людей? Так вы только что на людей ссылались! Да, я член инициативной группы, член территориальной громады! На Объединенном Сборе территориальной громады мне и остальным инициативным группам было делегировано право отставить. Конституционные так права вы? граждан вы где сказано, не Ты опять говоришь, что я вру? Ну так а, вы а, людям прокрутите чтобы Представься, чтобы чтоб я знал На кого писать а, заявление. А, заявление. О чем представься, о чем заявление Представься дочь, Представься, дочь. представься о чем? Или не Мой мути мастер. здесь Чего воду ты тыкаешь? Так потому что с тобой по-другому Нельзя да разговаривать Да я адекватный полностью Пообщаемся в суде